Итак, запаяли. Свершилось. Подожди. Подожди, что там у нас? Натяг-то идет. Андрюх с ними как-то током бьет. Матом будоражит. Как в горизонтальном положении эксплуатировать, так и в вертикальном. Крышку не снял. Момент Х. А колонки есть? Там встроенные динамики. А он жалуется, что плохо звучат. Ну уж это Плата треснуть была. А что не натянуто? громкость поменьше делаем. Все. А-ля улю. Слава. Нет, что? Там предохранитель горел, скорее всего. Покажи где. Да ёпа. Еще трещину. Но это мы потом починим. Не надо до конца вставлять. Видишь, вилка такая уродская. Вилка. Всему бы казалось бы, вот вилка. Да как вот так? Но вот если до конца вставить, он работать не будет. Что-то он фонит. А там пыль была на этом. Так, естественно, он будет фонить. А это что такое? А громкость ты убавил вообще. Такое ощущение, что он сейчас... Что это такое? Уровень записи? Да. Смотри, вот тут волосики прям. У нас еще сзади крышки нет, на которой экран. Ты думаешь, она? Раньше же не было такого. Нет, всё равно понятно. И не поет, пидорас. Это что? Скорость, наверное, какая-то. Блять, он тут что-то паял тоже. Ну что такое? Скорость. А вот это что за кнопки? Ну, ну включи. А это дорожки. О, блин, телефон. Что это, блядь, за кнопки? 1-0. Это работает, я не догадаюсь. А? Это запись. В смысле? Что за хвостик? Так, дальнейший наш осмотр. Как он? Магнитофона выявил, что что-то тут нечисто, что-то не договаривает. Смотрите, раз, два. Положи, там не видно, вот, оторвана нога. Блин. Сука. Да, оторвано. Сейчас. Вот еще оторванная нога. 2 провода вот оторванных. Каких? Провода оторванные. Вон там еще один. Где? Вот. А, кондер. Угу. Вот это говорит, работал. Как он работал, блин? — 200 микрофарад, 10 вольт. Как тут удобно, а? Так, здесь самое главное, тут не коротнуло, чтобы... Нет, не коротнуло.
Ничего то, что мы выкидываем аудиофильские запчасти в мусор. С другой стороны стоп. А? Пусть потом сами подбирают. Когда бомбит, это вот чтобы течь можно было за... Нет, на самом деле фильтр от олова отсоса. А не то, что вы подумали. И дамские, да, шалости. Могут подумать, что мы тут все... Совместимый, который как... Теперь магнитофон будет звучать по-другому, не лампово. Да, Там вставлял всякое разное. даже не отслушал, да, предварительно. Но у нас... Чем мы? Так, все что ли? Что там, не должно пиздануть? Вдруг заорет сейчас. Ты посмотри, что вообще крутится. А вы скорость переключите? Я понял, да, что он. Тут у нас. Вообще ничего нет. Все, почему? Нет! Вот у этого. Вообще ни в какую. Видишь? Именно двусторонний, так все равно. Так, на тут вот панелька, на это. Ванч, обратно, с чем приехал? Вова,